Всем привет! Сегодня мы с вами будем делать слайм. Для этого нам понадобится ложечка для перемешивания, емкость, маска-пленка, раствор соды и воды, водичка. ну и, конечно же, загуститель, он у нас в такой емкости. Ну а перед началом обязательно подписывайтесь на наш канал И ставьте лайкоски. Все, мы начинаем. Для начала мы должны вылить нашу маску-пленку. Ну, маленькую маску-пленку мы вылили уже, потому что там осталось совсем чуть-чуть. Да, и теперь мы выливаем целую. Господи. Маску-пленку мы вылили, теперь добавляем водички. На этом моменте наш слайм можно подкрасить. Теперь добавляем загуститель, он у нас как раз таки под цвет нашей маски пленки. Начинаем перемешивать. Добавляем еще загустителя, чтобы он уже был похож на слайм. Нет, ты! И вот наш слайм уже сворачивается. На таком моменте добавляем в наш слайм раствор соды и воды. Вот такой вот крутой слайм. У нас получился. Не обращайте внимания на огромное количество блуперсов. Он очень круто тянется, хрустит, кликает. И если его оставить на несколько дней, он будет кристально прозрачным. Ну а кому понравилось это видео, ставьте лайки, подписывайтесь на наш канал и всем пока-пока.